Расскажите, что вы совершили? 5 часов утра. Нашел камень, нашел скамейку, разбил окно в магазине. Вытянул оттуда 6 бутылок вина, бутылку шампанского и бутылку маренго. Как вас задержали? Приехал в наряд. А зачем вы это сделали? Ну, честно, хотела похмелиться. Хотелось. Вы местный житель? Ну, с Николаева, да. Где-то работаете? Нет. Где проживаете, чем занимаетесь? Паспорт не получал, прописки не мал. Ну, чем занимаетесь, чем на жизнь зарабатываете? Чем приходится. Кто попросит, что сделать, то то, то, то.